Всем привет, ребята! Сегодня мы будем играть, продолжение метели. Так, Адель, продолжим. Как же мне надоели эти Только заново постоянные будем. переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои И проблемы сегодня сами. мы Но ее меня не будем трогайте. душить. Я уже Убивать всегда, чтобы она умерла навсегда уже. Попробуем это сделать. Если сделаем. взрослый человек. Так. Мне, ребят, нравится вот эта вот концовка. Тише, тише, не бойся. Так. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Черт. Что там случилось? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно обогатилась на горячую трубку и обожглась. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Видимо, показалось. Моя нога. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто выключил обогреватель? Думаешь, я слепой? Моя нога. Моя нога. Черт. Все заново. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Черт. Что за шум?
Сейчас глянем. Если заметят меня, я спрячусь здесь. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Где он сейчас? Он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Моя нога! Что за шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно обогатилась на горячем. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Видимо, показалось. Ну вот как? Так, это стираем. Сходим обратно. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метельня, шум. Нужно выбираться отсюда. А, точно. А вот такие. Какого черта? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Попался! Ух, ребята, вот мы это сделали. Немножко поиграли и хватит. Всем пока, до скорой встречи.